Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол? Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Давно уже надо не просто вторгнуться в воздушное пространство случайно, беспилотниками или самолетами. Или чтобы западные средства массовой информации не говорили о России, Российская Федерация, она совершенно миролюбивое государство, но которое отстаивает свои интересы. Поки російські дрони тероризують країни НАТО, а російські винищувачі вивчають повітряний простір Естонії, Трамп продовжує запевняти світ, що Путін хоче миру. А всі ці інциденти з безпілотниками це випадковість чи помилка. Як російські пропагандисти виправдовують свої провокації щодо країн альянсу та чому Сполучені Штати досі не помічають загрозливих дій Кремля? Ось про це та не тільки розкажу вам я, Анастасія Норіцина, у новому випуску обережно зомбоящик. Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, а також мій особистий, поставити свій лайк та написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали! Итак, дронофобия, наверное, официально теперь уже захватила Европу. Таинственные БПЛА, якобы российского происхождения, на этот раз появились в небе Дании и Норвегии. При этом сами дроны в глаза никто не видел. Достоверно были замечены только некие неопознанные объекты, и то на радар. Но у страх глаза велики. Два крупнейших аэропорта Скандинавии, Восло и Копенгаген на несколько часов прекратили работу, задержаны десятки рейсов, тысячи людей не смогли улететь. Сами же загадочные беспилотники буквально испарились без следа. Полиция Копенгагена заявили, что БПЛА просто исчезли, ни одного дрона найти не удалось к этой минуте. Откуда-куда они летели, тоже загадка. Ну и теперь датчане и норвежцы будут сотрудничать, чтобы найти связь между этими инцидентами, ну то есть они будут пытаться обнаружить российский след. І так, Росія продовжує перевіряти витримку НАТО. Над Копенгагеном та Осло справді зафіксували великі дрони. За даними поліції Данії, у повітряному просторі виявили близько трьох масивних безпілотників. Провели масштабну поліцейську операцію. Весь авіарух зупинили, кілька рейсів скасували. А в Осло дрони помітили над військовою територією однієї з фортець. Ну а потім безпілотники кудись зникли, і поліція їх не знайшла. Звісно, що на цю хвилину немає прямих доказів, що за польотами цих дронів стоїть саме Росія. Але ж ми то з вами все розуміємо. Неопознанных дронов вчера, из-за которого в воздушном пространстве про про Норвегии и Дании, за которых были закрыты аэропорты Копенгагена и Осло, представитель полиции Дании заявил, что власти не исключают причастности России к этим инцидентам. Есть ли какой-то комментарий в этой связи? Каждый раз выступать с голословными обвинениями, честно говоря, приводит к тому, что продолжение таких заявлений уже не принимается во внимание. Потому что каждый раз мы слышим оттуда голословные обвинения. Ну, наверное, сторона, которая занимает серьезную ответственную позицию, из раза в раз с такими голословными обвинениями не должна выступать. Галасловне обвинення? Ну а давайте з вами, друзі, пригадаємо, що було лише за останні дні. Спершу атака російських дронів на Польщу, атака російських дронів на Румунію. Ну а потім ще зальоти мігів у Естонію. Росіяни, як завжди, все заперечують. Мабуть, НЛО літають. Одновременно з цим істерію за російських мігів, які якоби нарушили воздушне пространство Естонії, і продовжують роздувати Талін. как утверждает Телеграф, со ссылкой на министра обороны страны, Эстония готова разместить у себя истребители пятого поколения британских ВВС F-35А, которые являются носителями ядерного оружия. Даже русофобское издание признает, что это будет выглядеть скорее как провокация, нежели как средство защиты. Ведь если русские действительно нападут именно эти самолеты, они уничтожат Пірвим делом. звідки така впевненість, а може, еті самольоти самоліти вас унічтожать первим ділом? Звісно, що слабка реакція НАТО дає можливість Кремлю підвищувати градус ескалації, але надія є, що це зміниться. Ось до прикладу, Швеція вже заявила, що буде збивати російські літаки, які порушать її кордони. Подібну заяву зробила і Польща. У меня к российскому правительству только одно предупреждение. Если еще одна ракета или самолет пересечет наше воздушное пространство без разрешения, сознательно или по ошибке, и будет сбит, а обломки упадут на территорию НАТО. Не приходите сюда жаловаться, вы предупреждены. Погодьтеся, друзі, зараз доволі дивно вимагати від наших європейських партнерів гарантій безпеки для України, коли вони самі себе захистити не можуть. А хто для нас є дійсно найефективнішим гарантом безпеки? Це сили оборони, тому закликаю вас долучитися до збору на автівку для підрозділу Фенікс, який діє у складі бригади Помста Державної прикордонної служби. Серед усіх, хто задонатить 200 або більше гривень, розіграємо новий крутий айфон 16 на 256 ГБ. гіабайт. Тому обов'язково долучайтеся, навіть якщо закинете одну гривню, це вже важлива допомога. Щодо московських провокацій, то Естонія напередодні скликала екстрене засідання Радбезу. ООН. Російського маразматика Небензі цього разу не було, але кремлівська риторика від того не змінилася. Заступник поспред Росії Полянський назвав інцидент з мігами в Естонії уявним реакцію Таліна русофобською істерикою. Ну а ще, нібито, на знак протесту, кремлівська делегація навіть залишила залу засідань. Мы с вами вынуждены присутствовать на второй части этого спектакля под названием «Обвиняй во всем Россию». Нашим соседям теперь померещилось, что по вине России произошло нарушение воздушного пространства Эстонии. Доказательств, как всегда, нет, кроме русофобской истерики и Сталина. Факты свидетельствуют о том, что 19 сентября три российских истребителя МиГ-31 осуществили плановый перелет из Карелии на аэродром, расположенный в Калининградской области который выполнялся строго в соответствии с международными правилами использования воздушного пространства. Ну да, померещилось то, что три российские літаки находились у повітряному просторі Эстонии целых 12 хвилин. И, судя с карты, пролетели близко 170 километров. Позвольте продемонстрировать вам снимок с одного из наших самых современных радаров. Радар, скринж, so Красная линия на нем – это явное нарушение эстонской территории и суверенитета. Вот здесь на радарном изображении вы также можете увидеть, где именно российские истребители вошли в наше воздушное пространство, где они находились и как они его покинули. Они были заранее предупреждены. Кроме того, у нас имеются фотографии этих истребителей, и на них отчетливо видно, что все они были вооружены ракетами. Это были самолеты в полной боевой готовности. И как вы можете видеть сами, уважаемые представители России, эти фотографии действительно были сделаны в момент серьезного нарушения воздушного пространства Эстонии и НАТО. Росіяни заперечують свою причетність до цих атак на офіційному рівні. А от в пропагандистських ефірах путінські роти навпаки хизуються своїми діями і розповідають, які ж вони молодці, що гібридно атакують Європу. Давно вже треба не просто вторгнутися в бездушне пространство случайно, безпілотниками і самолетами. Для цього у нас є, повторяю, всі можливості, всі технології. и политическая воля. Причем здесь же важно помнить, что атака получилась именно классическая и гибридная. Значит, что еще важно? Судя по сообщениям, абсолютно отрывочным, абсолютно беспомощным, лишенными, всякой бравурности, система ПВО – Сєверо-Атлантичського блока, по крайней мере, на своєму восточном фланге, оказалась абсолютно не готова именно к этому формату атаки. Російська Федерація вже давно розпочала гібридну війну проти НАТО. І коли ця війна перейде у гарячу фазу, це лише питання часу. Бо росіян активно до цього готують, накручують, що це Європа планує напасти на Росію. Я не исключаю, что мы видели некую репетицию будущей провокации со стороны Польши или Литвы. Ведь идеальный сценарий – обвинить Россию в том, что она несла удар какими-нибудь беспилотниками, закричать, что они имеют право на ответные меры, а дальше, я не думаю, чтобы они сразу пошли на войну. Их задача будет сценарий ползучей эскалации. Есть... А что касается другого сценария – я, например, не исключаю, что они могут попытаться сделать что-то в Финском заливе, поскольку выход из Финского залива контролируется Финляндией и Эстонией на сегодняшний день, двумя странами НАТО. Рядом Швеция с не таким уж слабым флотом, не будем себя утешать этой иллюзией. Поэтому ожидать, что они сделают некую масштабную провокацию, а потом скажут «Ах, Россия, так!» Ну тогда ми вынуждены прийняти такої то такой-то пакет мер, збрасувати таку опасність абсолютно, мне кажется, не стоит. Відсутність жорсткої реакції несе за собою ризики, і НАТО доведеться продемонструвати свою силу, інакше провокації не припиняться. Тож бити по російських об'єктах, у тому числі винищувачами, вже закликає колишній командувач армії США в Європі Бен Ходжес. Мы сейчас расплачиваемся за то, что Запад не смог заставить Россию соблюдать международное право. Мы не дали ей никаких оснований опасаться, что мы могли бы на это решительно отреагировать. Тот факт, что она запустила 21 боевой беспилотник по территории Польши, несмотря на присутствие там 10 тысяч американских военнослужащих, говорит о том, что россияне не испытывают ни уважения, ни страха перед возможностью существенной реакции США. Или НАТО. То, что мы сейчас наблюдаем, подтверждает то, что было известно о России десятилетиями. Пока она не почувствует последствия, она будет продолжать раздвигать границы дозволенного, и это не закончится, пока эти самые последствия не наступят. Это проверка Европы на міцність, а также проверка готовности США поддерживать своих союзников. Ну а Трамп, тем часом, робить выгляд что ничего не бачить, и это лишь развязывает руки Путину. Много событий вообще. Масса. Пр прям всяких. Но если вот все это не, не брать там вот по мелочам, все то же самое. Мы двигаемся спокойно вперед. Европа спокойно, так сказать, агрессирует на нас. Трамп находится в нормальном состоянии. Либо ждет разговора с Путиным, либо разговаривает с Путиным. либо объясняет, як хорошо поговорив з Путіном. Між тим переіновують Міністерство оборони, Міністерство війни, там Пентагон в Октагон, наверное, і там я не знаю, що там що. Конгрес в регрес. Нормально. Путін має кілька цілей, коли атакує країни НАТО. Перше, це, звісно, перевірити реакцію альянсу. Друга ціль залякати європейців. Що якщо вони будуть і надалі допомагати Україні, то їх будуть. Також атакувати це те про що постійно кричить Соловйов. Вони б'ють всім, що у них є. Від Пелініці до Штормшеду. А ми на сих пор не уничтожили ні Лондон, ні Ми не стерли з ліса землі цю м... Ну і ще одна ціль змусити наших європейських партнерів менше допомагати Україні, натомість озброюватися самим. Бо ж тепер їм потрібніше. как действует ну, любая относительно суверенная страна, когда чувствует ну, такую вот прямую и непосредственную угрозу своей безопасности. Она вообще перестает отдавать кому бы то ни было, что бы то ни было. Поэтому даже, даже те две батареи Патриот, которые пообещали э, Киеву немцы, ну, на последнем Рамштайне, меня лично, вы знаете, мучают смутные сомнения. Будут ли эти системы переданы ВСУ после того, что произошло? Я предполагаю, что нет. Я думаю, что после этой демонстрации а Западная Европа, вот ключевые страны, которые ну, относительно близко находятся к восточному флангу, как они выражаются, действительно так пересчитают свои запасы, а сколько у нас, значит, систем ПВО, а сколько у нас система противоракетной обороны, а сколько у нас, значит, этих пресловутых гепардов, которые могут отражать атаки беспилотников. Немцы их много отдали. Действительно много. А у нас у самих что-то осталось... Путін буде йти стільки, скільки йому дозволять. Диктатору зараз потрібна картинка, що вони вже воюють з усім блоком НАТО, щоб якось пояснити своїм візлюкам, чому ж вони досі не захопили хоча б всю Донеччину. Тому далі буде тільки більше, доки хтось не наважиться дати по наглій морді так, щоб аж зуби вилетіли. Вот не придумав що Росію, хоче напасть на НАТО. Ви що ли? штолі? як цей стол. Хто це придумав? Це чуш, понімаєте бред собачий зараз. Це вже бредом зовсім не здається, бо росіяни справді можуть почати сухопутне вторгнення до однієї з країн Європи, якщо відчують впевненість і безкарність. Но любопытно, что в качестве доказательства того, что российские МИГи оказались в эстонском воздушном пространстве, представитель Эстонии продемонстрировал просто вырванную из контекста фотографию, распечатанную на принтере, взятую в интернете, тряс этой фотографию с высокой трибуны ООН. Что конкретно доказывает этот снимок? вообще никому не известно. Это не тот самый самолет, который якобы вторгся в воздушное пространство, это просто вот самолет где-то в синем, как видно, небе. Крім того, Путін бачить слабкість адміністрації Білого Дому і гарно цим користується. Ось, наприклад, вчора він записав термінове звернення до Трампа по ядерній угоді. У цьому своєму зверненні він прямо і публічно погрожував штатам ядеркою. Російський диктатор заявив, що Кремль робить же з доброї волі і готовий, нібито, дотримуватися договору про скорочення стратегічного наступального озброєння ще цілий рік після закінчення його терміну. Але якщо раптом запад захоче збільшити кількість своїх ракет, то тоді у Росії не буде іншого варіанту, крім того, щоб показати силу штатам. Путін заявила о добровольних самоограниченнях на ядерний арсенал Росії і зробив пропозицію США. Росія готова добровольно соблюдати кількісні ограничення по договору сокращенні стратегічних наступальних вооружень. В течение одного года после истечения срока действий этого документа, которое наступит 5 февраля 2026 -го года. Москва в этой связи ждет реакцию Вашингтона. Путин предупредил при этом о готовности России ответить на угрозы не на словах. Итак, слушаем Верховного главнокомандующего. Шаг за шагом была практически полностью демонтирована система советско-американских и российско-американских соглашений по контролю над ракетно-ядерными и стратегическими оборонительными вооружениями. Множественные проблемы, накопившиеся в стратегической сфере с начала 21 века, связываем с деструктивными действиями Запада, их дестабилизирующими доктринальными концепциями и военно-техническими программами, нацеленными на подрыв глобального паритета, на обретение, попытку обретения абсолютного подавляющего превосходства. Мы последовательно и подробно останавливаясь на этих вопросах, критиковали данную позицию. Не только подчеркивали крайнюю опасность дальнейшей деградации ситуации, но и неоднократно выдвигали конкретные идеи по ее Совместному управлению. Однако наши предостережения и инициативы не получили внятного отклика. Подчеркну, и в этом ни у кого не должно быть сомнения, Россия в состоянии ответить на любые существующие и вновь возникающие угрозы ответить не на словах, а путем применения военно-технических мер. Ну а далі кремлівський карлик заявив, що ситуація у сфері стратегічної стабільності у світі нібито продовжує деградувати. У цьому диктатор очікувано звинуватив той самий захід, вирішивши вкотре нагадати про те, що у Москви є ядерна зброя. Дійсно, дуже важливий, я б сказав, навіть судьбоносний і символічний знак був здійснив Чара Російської Федерації Савіт Безопасності Росії. и президент Российской Федерации продлили на год действия договора ДСНВ. Мы помним историю, в свое время в 2010 году он был подписан между Россией и Соединенными Штатами, потом в 2021 году был ратифицирован, ну и потом понятно, что когда... Запад фактически объявил нам войну, когда Россия фактически оказалась в положении, когда невозможно было проверить действие этого договора. Было принято соответствующее важное решение, но хотел бы напомнить, это все было принято во времена администрации Байдена, которая фактически объявила нашей войну, стране войну на уничтожение, использовал как раз вот этих украинских. Сейчас ситуация несколько иная. Это очередной знак Российской Федерации миру, что мы заинтересованы в устойчивом долгосрочном мире, который должен царить на нашей планете. И на самом деле, чтобы западные средства массовой информации не говорили о России, Российская Федерация, она совершенно миролюбивое государство, но которое отстаивает свои интересы. Посмотрите историю взаимоотношений Советского Союза, России и Соединенных Штатов. Ведь начиная с 1945 года, фактически нам приходилось всегда отвечать на гонку вооружений, которую развязывал Соединенные Штаты. Мы никогда ее не начинали, нам приходилось просто отвечать для того, чтобы вот этот баланс существовал. Справді Путін цією заявою доводить те, що у нього просто не вистачає бюджету для цієї гонки озброєнь. Звісно, Трамп навряд чи буде змінювати свої плани та рішення щодо зброї, бо у Штатів, на відміну від Росії, є кошти. Але сам факт, що риторика Путіна змінюється, це дуже показово. Бо з одного боку він продовжує підвищувати градус ескалації, ну а з іншого показує, що проговори з Трампом на Алясці провалилися, і тепер їх знову примушують. показать свою силу. правда, подаются на Россию совсем под іншим соусом. Сейчас инициатива, она, как раз касается именно этой эскалации, которая происходит на наших границах. Но это подобно вот этим горячим эстонцам, которые пытаются перехватить наши корабли или датчанам, которые хотят на Балтике или на Черном море перехватит теневой флот. То есть эскалация, она растет, и на фоне этой эскалации, говорит, о международной безопасности, как бы ни с руки, о чем говорит наш президент. Вы вначале там наведите у себя порядок, чтобы можно было разговаривать о более серьезных вещах. И, конечно же, наша инициатива застала европейцев врасплох, потому что постоянные речи о том, что Россия готовится напасть на Европу, что нужно срочно подготовиться к войне с Россией к 29, а тут еще еще раньше, оно как бы не коррелируется с теми заявлениями, которые произносит Россия. Но в то же время нужно понимать, что Европа пытается подготовиться, а наш президент как-то сказал, что если, не дай бог, это случится, Россия готова к войне с НАТО. Ну, справедливости ради, раді у них там коррелируется, одно с другим связывается и замечательно в голове укладують. Сразу после выступления российского президента ніби нам здання Телеграф сообщили, что Путин блефует и продолжает держать руку на красной ядерной кнопке. Російський диктатор Путін зараз у глухому куті, бо зупинитися він не може, але й продовжувати цю війну довго у нього не вийде. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді. дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось!